Всем доброе утро, мои дорогие! Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит, что дверь открывает и кто на порог вступает. Давайте рассмотрим чашечку с самыми ближайшими событиями и ситуациями, входящими на ваш порог. Мои дорогие, заранее спасибо вам за лайк, за подписку, за комментарий, за все большое спасибо, за всю вашу поддержку. Так, раз, два. У вас здесь состояние фрустрации может быть. Подкосились ноги, в голове непонимание, что делать. Вот какая-то темнота в голове. Состояние, ощущение потерянности. В голове не хватает. По крестику вы чего-то можете, в чем-то можете разувериться. То есть не хватает веры, безверие ваше. Или страх. У вас может психологическое состояние влиять на ваше самочувствие. Вот очень много кофейной гущи внутри тела. В прошлом какая-то потеря, зарываете что-то. А в будущем будете эту ситуацию преодолевать, 7. Преодоление. Вот здесь камень сбрасывается, вы успокаиваетесь. Преодоление заключается в том, что вы пережили какой-то момент, или оставили в прошлом, или успокоились, и сбалансировали. Внутреннее ощущение, камень внизу, выравниваетесь, ровно встаете, стержень, успокоение приходит, внутри все чисто. Так, по событиям прошлого. Какой-то опять опыт. Так, здесь опыт прошлого может быть печальным. В прошлом испытали какой-то печальный опыт, но здесь, знаете, несет осветление. Опыт, который может быть негативным в прошлом, помог переосмыслить что-то вот на жизненном уровне, переосмыслить саму жизнь, переосмыслить ваше предназначение, переосмысление творческое. Вот вы дальше идете на просвет, в светлую сторону выходите, хотя опыт был вот не совсем позитивный в прошлом, но сыграл с вами вот в выигрышном ключе, в конце концов, по итогу. Что гремит, кто стучит, кто и что на пороге стоит. Что дверь открывает, кто на порог вступает. Так. Опять глупость. Относительно трат денег. Вот здесь люди вдвоем тратят. Или в отношениях кто-то игнорирует экономику или экономическую ситуацию. Могут быть растраты или неумение общаться с деньгами, обращаться с деньгами. Переходит ситуация в баланс. Руки расставляются, сбалансированная ситуация. Или сводится баланс, то есть траты с затратами. В прямом смысле, в бухгалтерском смысле, в экономическом смысле. Находите баланс в затратах. Так, на коленях прорисовались тяжелый груз какой-то. Вы обратно возвращаете свою свободу. Руки расправили, шаг делаете. Вот из какой-то сложной ситуации выходите, обретя свободу. Работа закончена. Или тяжкий труд окончен. Ух ты, звезда с неба, шлейф. Успех. Смотрите, тройная буква У прорисовалась. У вас все будет намного лучше. Ситуация, которая исправляет какую-то сферу вашей жизни. Все исправится или все будет лучше. Так, у вас здесь неплохая перспектива в помощи в чем-то материальном, в делах ваших. Буква Л прорисовалась, мешочек кто-то дает. Позитивные ожидания от материальной сферы у вас. Ваши дела, ваша работа. Вот какой-то доход ожидается. Или поощрение вас в будущем. Сотрудничество, колечко с каким-то адекватным человеком или с адекватными людьми, партнерами по делам, по бизнесу, по работе. Здесь еще оно должно быть плодотворным по 9. Это сотрудничество в будущем у вас. Так, вы за колечко тянетесь, в просвете 6. Будете использовать связи. Фокус в самом центре. За колечко схватились. Связи для улучшения какого-то дела. Или связи будете использовать, знакомства для пользы некого дела вашего. Несколько гор внизу прорисовалось. В просвете люди, какой-то конфликт опять, меч прорисовался.
спорная ситуация в неком коллективе людей или спор, дискуссии в неком коллективе. Так, вот смотрите. Мужчина, дающий вот здесь практическая помощь или физическая помощь, или материальная помощь от некого мужчины. Этот мужчина дающий, то есть это может быть мужчина-наставник или мужчина-отец, который желает отдать вам что-то или обеспечить чем-то, или мужчина-супруг. Вот и смотрите, 2 переходит в 4. Этот мужчина может вам помогать информативно, улучшая что-то, то есть давая вам ощущение безопасности, ощущение спокойствия, комфорта в 4. У вас путь к семье, лилия, 5. Путь или работа над отношениями, путь к семейному счастью. Отношения, которые вдохновляют рост, вдохновляют на какое-то действие в будущем. Здесь вы отдаете на что-то деньги, трата, рыбка в одной руке для чего-то ценного, для чего-то важного для вас, для чего-то достаточно ценного, для достижения цели будете платить кому-то или отдавать деньги, или говорить, что мне не жалко, я готов или готова отдать очень многое. Вот чего-то ценного для вас касается, какой-то ценности. Отдаете не глядя, смотрите на то, что во всех отношениях важно для вас. У вас после завершения какая-то встреча или после конца следует путь, дорога и встреча с кем-то. В будущем встреча с новым человеком после того, как с кем-то расстались. Или вот свято место пусто не бывает. Кто-то уходит из вашей жизни, и новый человек встречается. Обычно по точке это встреча с человеком. Или потеря, которая восполняется. Вот, свято место пусто не бывает. Так, давайте смотреть по блюдечку. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на порог вступает. Люди, ситуации, события, которые входят в вашу жизнь. Так. Схватили в руках самое ценное. Вы цените в настоящем моменте, как крабик сжали в ручонках. Дело касается каких-то либо взаимоотношений, либо людей. Цените то, или скорее цените тех, кто у вас есть, кто рядом с вами в настоящем моменте. Взаимоотношений или конкретных лиц касается дела. У вас уход от чего-то испорченного или выход из испорченной ситуации или ситуации, которая ограничивала. Кризисная ситуация, сложная ситуация. Оттолкнулись и наверх идете. Отношения, которые созрели, вызрели. Или союз, который безопасен, стабильный. Мысли, голова о поездке, лодка. Вы в эту лодку еще не сели, как будто бы что-то все еще не ясно относительно либо транспорта в прямом смысле, либо как вот это передвижение, это путешествие или эту дорогу, эту перемену осуществить. Мысли об этом. В ближайшее время будете конкретизировать план о некой перемене или поездке на лодке, на корабле. Решение о прекращении. Молоточек, крестик. Вам какая-то девушка или женщина скажет, 2 порисовалась, о том, что я решила что-то закончить. Вот уход от чего-то у девушки-женщины в будущем. Мои дорогие, вот такая чашечка на сегодня прорисовалась. Как всегда вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только в этой кофейной гуще. В вашей жизни сегодня и всегда проиграется лишь позитив, лишь добро, лишь счастье, лишь свет, лишь любовь, лишь здоровье, лишь благополучие. Всем чудесного дня, мои дорогие, всем до встречи, всем пока-пока.